господа, добрый вечер, москвичи, добрый вечер, гости столицы, добрый вечер, любители и почитатели нашего прекрасного вида спорта. Мы рады вас приветствовать на международных соревнованиях ИСУ Гран-при Кубок Ростелекома по фигурному катанию на коньках 2015 года. Good evening, dear friends, and we're very happy to welcome you to the ISU Grand Prix of Figure Skating Rostelecom Cup 2015 in И в исполнении лауреата международных конкурсов Ольги Муртиевой звучит песня половецких девушек из оперы «Князь Игорь». Now please welcome the singer Olga Murtova, who is the son of Polish girls from the opera Prince Igor. В нашем турнире принимают участие спортсмены следующих стран. And now please welcome participating countries.